Я до сих пор помню тот день. День, когда все рухнуло. Не громко, ни с криком и ни с дракой. Все произошло тихо, почти благородно. Как уставший человек кладет на стол ключи, надевает пальто и уходит. Больше не возвращается. Мы прожили вместе 23 года. Не было идеальной любви, но была семья, дети, общий дом, привычки, ритуалы. Все шло своим чередом, пока не случилась моя ошибка. Тогда мне казалось, что я заслуживаю счастья, внимания, новых ощущений. А сейчас, не знаю, было ли это хоть сколько-нибудь оправдано. Я изменила мужу. Один раз. На работе. Все произошло, как во многих историях: корпоратив, алкоголь, комплименты, близость, утро стыда. Я хотела забыть. Но совесть съедала. И я призналась сама. Он молчал долго. Просто ушел из дома на 2 дня. Вернулся другим. Не кричал, не швырялся вещами. Он смотрел сквозь меня, как сквозь стекло. И только тихо сказал: ради детей. Так и жили. Как соседи. Он обеспечивал, заботился, помогал, даже иногда шутил за столом. Но между нами была стена. Я пыталась что-то исправить: письма, извинения, ужины, поездки. Но его душа ушла. Он остался только телом. Прошли годы. Дети росли. Я видела, как он смотрит на них с теплом, с настоящей любовью. Я ревновала. Он не любил меня. А их, да. Все делал ради них. Школа, кружки, вузы, выпускные, поездки. Все ради них. Когда младший сын уехал в другой город на учебу, и дом опустел, я впервые за долгое время посмотрела на мужа по-настоящему. Он сидел за столом с чашкой кофе, в своем старом халате, смотрел в окно. И я знала, это конец. Он подошел вечером ко мне и сказал спокойно: «Все. Я ухожу». «Куда?» «От тебя». Я не плакала. Только спросила: «Это из-за той измены?» Столько лет прошло. Нет, он посмотрел на меня впервые по-настоящему за все это время. «Это из-за тебя. Не из-за одного поступка, а из-за всего. Ты разрушила то, что было между нами. А потом просто жила, как будто можно все склеить». Я пытался. Но нет. Мне больше нечего здесь делать. Он собрал вещи за один вечер. Я стояла в дверях и не знала, что сказать. Хотела закричать: остаться. «Прости. Попробуем еще». Но поняла: поздно. Прошло 3 месяца. Я живу одна в том же доме. Дети приезжают по выходным. Спрашивают, как я. Я улыбаюсь, готовлю пироги, стираю постельное белье после их отъезда и снова остаюсь наедине с тишиной. Он живет у себя в квартире, я случайно узнала, что снял ее неподалеку. Не женился. Не завел никого. Просто живет. Ходит на рыбалку. Иногда встречает сына в городе, обедает с дочерью. Со мной не говорит. Однажды я увидела его в магазине. Он стоял у полки с кофе. Я замерла. Он посмотрел на меня, спокойно, ровно. Кивнул. Я подошла, сказала: «Привет». «Привет. Ты как?» «Нормально». И все. Он развернулся и ушел. А я стояла с пачкой сахара в руках и пыталась понять, когда же все сломалось окончательно. Возможно, в тот день, когда я переступила границу. А может, в тот, когда он решил остаться ради детей. И больше никогда не посмотреть на меня, как раньше.